Добрый день. Итак, новостройка Зеленстрой. Ремонт ванны под ключ. На данном объекте были выполнены, уложен пол, сделана канализация с водопроводом. Канализация здесь просто был голый стояк. Все пропущено с водопроводом, все это в стенке. На полипропилен вот такие краны, фильтра. Все в удобном доступе убирается. И сейчас покажу. Стояк утеплен, сделана шумоизоляция. Вот, все это в стене. В стене, соответственно, так вот все это там убирается, ничего не видно. Канализация идет на ванную с водопроводом. И вот здесь будет стиральная машинка. Вот. Сделан полотенцесушитель электрический с режимами больше-меньше. Дополнительные розетки, соответственно, ванну здесь расстояние ниша под ванну составляет 1,75 м. Пришлось добавлять, здесь плитки делали такой мостик. Натянут потолок, 4 светильничка. Получается такая ванна. Квартира вся в дальнейшем делается под ключ. Люди стараются делать сначала грязные работы, а потом чистовые. Вот сейчас на таком этапе. Так, здесь люк под плитку, все это убирается. Все, он закрывается, затрется, ничего не видно будет. Вот такая ванна с туалетом.